안녕하세요. 저는 스소의 바다레입니다. 러시아 사람입니다. 차와상 연동주 산호 등열을 돌아 눈가와 타 눈물을 흘려 찾아가서 가만히 들여다봅니다. 우물 속에는 달이 밝고 구름이 흐르고 하늘이 펼치고 파란 바람이 불고 가을이 있습니다. 그리고 간 사나이가 있습니다. 어쩐지 그 사나이가 미워져 돌아갑니다. 돌아가다 생각하니 그 사나이가 값어집니다. 돌아가 들여다보니 사나이는 그대로 있습니다. 다시 그 사나이가 미워져 돌아갑니다. 돌아가다 생각하니 그 사나이가 그리워집니다. 우물 속에는 달이 밝고 구름이 흐르고 하늘이 펼치고 파란 바람이 불고 가을이 있고 추억처럼 사내가 있습니다. 윤동주 автопортрет. За выступом горы блестит рисовое поле. На отшибе одинокий колодец. Я подхожу и осторожно заглядываю. Внутри колодца расстилается небесное полотно с блестящей луной и парящими облаками. Дует ветер и господствует осень. И один парень. Отчего-то тот парень становится мне ненавистным. И я отхожу. Отошел и подумал. Тот парень такой жалкий и несчастный. По дороге прошел. Возвращаюсь, всматриваюсь. Опять парень. В таком же виде, как и был. На том же месте. По-прежнему там. И снова становится он мне ненавистным. И я иду обратно. Отошел и подумал. Я начинаю по нему скучать. В глубине колодца открывается лоскуток неба с блестящей луной и плывущими облаками. Дует ветер и господствует осень. И в отблесках вспыхнувшей памяти лик парня остался. Комсомолец.